Вас вітає Радіо Свобода. Я Дмитро Шурхало. Сьогодні напередодні річниці депортації кримсько-татарського народу ми запросили до нас в гості національного лідера кримських татар Мустафу Джемільова. Доброго дня. Доброго дня. пане Джемільов, минулого року це була ювілейна 70-та -70 річниця депортації кримських татар. Російська влада на півострові дуже так обмежено дозволила проведення акцій акцій пам'яті з приводу депортації кримсько-татарського народу. От я пригадую, що десь на околиці Сімферополя зібралися люди, змогли зібратися їм не дозволили в інших місцях. А в цьому році чи зможуть кримські татари відзначити зібратися з приводу цієї трагічної дати? В прошлом году, как известно, они отменили все э, какие-либо массовые мероприятия в городе, в Симферополе, мотивируя тем, что якобы у них есть информация о том, что должны проникнуть какие-то украинские националисты, которые вместе с крымско татарскими националистами будут совершать какие-то террористические акты. Чушь, конечно, какая-то. И, и на всякий случай они... Э, Всю площадь, центральную площадь Симферополя заполнили бронетранспортерами, солдатней своей. Никого туда не пускали. И тогда Меджлис принял решение провести на окраине города, там, ну, в черте города, как мечать такое есть. Ну, там тоже собралось где-то 15-20 тысяч. Но чтобы воспрепятствовать при поведении митинга, там летали эти вертолеты, заглушали выступающих. Потом эти ФСБшники в штатском в зорько следили, ну, ходили, слушали, кто чего говорит. И особо придирались, когда увидели украинские флаги. Крымско-татарским флагом они как-то уже примирились, а украинский флаг вызывает у них очень такой острый приступ какой-то. Маленькие вокруг украинских флагов были стычки, в общем-то, прошло, в общем, они приняли резолюцию. В этом году, уже за несколько дней до 18 мая, они распространили в интернете информацию, заявление о том, что опять украинские террористы вместе с крымскими террористами, по якобы полученным им сведениям, хотят устраивать какие-то там акции, пользуясь скоплением людей. И сегодня, как я получил информацию, уже прокурор Крыма сделал предостережение заместителю председателя Меджлиса Нариману Джиляву о недопустимости сбора людей 18 мая. В будь-яком месте? В будь месте. То фактично можно говорить и про заборону. Заборону. Там есть только, ну, из суда ко мне еще сейчас только мне звонили. Они вроде бы хотят вместе, чтобы с представителями власти возлагали какие-то цветы памятникам э, депортации. Но, скорее всего, крымские татары во всяком случае меджлис будет отказываться участвовать в каких-либо таких действиях вместе с оккупационными властями. Ну, у них там в запасе есть несколько коллаборационистов, вместе с которыми они, наверное, понесут свои цветочки. Такая вот ситуация. Ну, вообще, мы обсуж... можно было бы, конечно, независимо от запрещает или не запрещают, все равно выходить и, наверное, так и будет, но я опасаюсь каких-либо провокаций. Потому что в местах скопления людей, если, скажем, они пустят человека с российским флагом, то тут уже не избежать каких-то там столкновений. Словом, обстановка довольно тревожная. Не знаю, как она будет развиваться. За рік, что минув с момента оккупации и аннексии Крыма, Відомо, що дуже багато кримських татар з різних причин, ну, не з найкращих причин, змушені були виїхати за межі півострова. Що відомо, скільки татар виїхало, де вони здебільшого розселилися, з якими вони проблемами стикаються на місці свого нового перебування? Поболі, мені таким от определеним. сведениям. Это сведения Верховного комиссариата ООН по делам беженцев, правда, очень довольно устарелые. В прошлом году говорили о 20, примерно 20 тысячах э, жителей Крыма, которые покинули Крым. Из них более половины крымские татары. Сегодня, но ну, вот эту цифру более-менее контролирует у нас организация Крымсос. Вчера, например, на конференции В університеті Тарас Шевченка руководитель Кримсос говорили вже о 35 тисячах, із них десь 20 с тисяч кримських татар. Понад 20 тисяч кримських татар більше ніж за рік виїхали з півострова. Да. Як вони розселилися? Вони живуть здебільшого в районах прилеглих до Криму, от в Таврії, чи вони по всій Україні розселилися? Що взагалі про них відомо? ну, можно сказать, по всей Украине, но преимущественно в западных областях Украины. Львовская, Винницкая, в тех областях, потому что там более тепло принимают, и более по духу, так сказать. Но вообще-то мы, меджилисты крымско татарского народа, постоянно обращаемся к своим соотечественникам с призывом терпеть и не покидать Крым, потому что этого и хотят оккупанты. Но когда вот эти массовые обыски, аресты, и особенно тревожно, когда исчезают люди, остановить, сказать, чтобы они не уезжали. Я тут разговаривал с женщиной, которая выехала. Я говорю, ну а что же вы, мы же призываем не уезжать. А где гарантия, что завтра моего ребенка не украдут и не убьют? Вы же не можете это гарантировать. Они готові терпеть різні лишения, але вот такі вещи вынуждают їх. я до речі, пригадую, невдовзі після анексії Криму російський президент підписав указ. Про допомогу якось це називалося, я точно не пригадую формулювання. Про корінні народи Криму, про їх захист їхніх прав. Тобто там було про кримських татар і ще декілька згадувалось, етнічних груп От, в рамках цього указу, що було зроблено за минулий рік. Указ називався Реабілітації народу в Криму. Ре, так, реабілітації а. народів Криму. Кримсько-татарський народ, армянський народ, греческий народ. такое вообще, очень такой безграмотно составленный, наспех составленный указ. Это чистая бумажка, там ничего не содержится, по сути дела. Но с помпой говорят, вот Украина не принимала закон, а вот мы не успели прийти, так сразу приняли. В целом, конечно, значительно хуже стало правовое положение. Вот это не говорят, вот в Конституции заложено что официальными языками являются крымско-татарский, украинский и русский. Но на практике, кроме русского языка, ничего там нет. Все дело производства. И говорят, что это дело факультативное. Хотите, вот, дескать, мы не запрещаем такое вот понятие о государственном языке у них. А Все вещание, ну, единственное, у нас был телеканал, и тут его закрыли. Кстати, этот канал был тоже единственный, который еще давал информацию на украинском языке тоже. Крымско-татарский телеканал да. давал единую информацию. Кстати, это больше всего раздражало оккупантов, потому что... А сейчас... Но есть, правда, такой ГТРК, там сколько-то минут в неделю они на крымско-татарском языке... Это державный канал? Да, державный. Они под диктовку того, там вот эти... Колабораціоністи головні герої? Така ось ситуація. Тобто, президентський указ про реабілітацію народів Криму це було суто декларативно. Нічого вона нічого за собою не несе. Якщо вертатись до цих проблем, то у нас існує в Україні при уряді Державна служба з питань Криму, Автономної Республіки Крим і Севастополь. Наскільки вона. Може вирішувати проблеми як тих, хто виїхав з півострова, так і у тих українських громадян, які залишаються на півострові. Ви знайомі з її роботою? що ви можете про неї сказати, як охарактеризувати. Ну, указ про створення служби по Криму був давно, але тільки сьогодні назначили руководителя. Да. Поки ще не понятно, какой будет штат, какой його полномочий, но видимо, будем все это вирабатувати вместе. Мы на эту тему два дня назад с президентом говорили. Он тоже очень заинтересован, чтобы эта служба была быстрее, эффективно работала. Это служба при уряде. Да, при Но ну, президент очень заинтересован в том, чтобы все службы, направленные на Крым, на крымских татар, хорошо работали. Разумеется, и Яценюк тоже это хорошо поддерживает. Просто такая вот инертность. Целый год прошел, мы вообще-то настаивали, чтобы там было Министерство по делам Крыма. Но... Що є, то є. Поки, а... ж, поки що говорити про якісь про роботу цього відомства передчасно оцінювати. Так, да, да. поки ніякої роботи немає, тільки починається робота. А от днями Верховна Рада України ухвалила рішення про те, щоб Сімферопольському аеропорту присвоїти ім'я відомого Льотчика, відомого е, кримсько-татарського, власне, льотчика Ахмет Хана Султана. Амет Хана Султана. Як на вашу думку, от за таких умов, як зараз, коли жоден український літак на це литовище не може приземлитися, це доречно такі от рішення приймати? Це? Взагалі, який зміст в таких рішеннях? По-первых, ми добивалися цього крымских властей, то решение не принималось. Единственное, по той причине, что имя для них не русское, так сказать. Хотя по всем параметрам, дважды герой Советского Союза. Летчик. Э, да, летчик, строитель Ну, говорили нет. А сейчас э, в Крыму законной власти нет. Поэтому вправе Украина, Киев, Верховная Рада принимать такие решения. Или указ президента, или решение Верховной Рады. По большому счету, конечно, вы правы, что вот это то, что мы принимаем, оно больше будет значение иметь после освобождения Крыма от оккупации. Но тем не менее, это не только переименование, а присвоение имени аэропорту, там будут еще другие, скажем, восстановление исторической топонимики Крыма. Тоже многие годы добивались, но поскольку законодательство предусматривает, что должны быть там местные выборы, поэтому... Это неправильно по отношению, скажем, депортированному народу. Но мы в апреле этого года приняли закон о провеновленных прав депортованных. И там есть пункт, где говорится, что депортованные по национальному признаку при возвращении на свою батьковщину имеют право на обновление той географической топонимики, которая иснувала до депортации. Тоже вроде возникает вопрос, какое это имеет значение, когда мы не контролируем А имеет очень большое значение Карты будем составлять мы И мировое сообщество будет считаться именно с картами независимой Украины, а не оккупантов Поэтому, хотят ли они не хотят, это будут наименования те, которые будут призначены Верховной Радой Украины нас тоже иронизирует Ну и что, мол, они переименовали там Амидхан Султан тоже имеет большое значение, хотя, конечно, сейчас туда самолеты летать не будут. Российские да. летают. Ну, российские летают, э, тем не менее уже по ИКАО и все они будут знать, что этот аэропорт называется Амитхан Султана во всех вот этих. Там, где будет упоминаться этот, этот аэропорт, будет говориться о, о мисс Султане. Имя мисс Султана для нас ценно не потому, что, в первую очередь, он там герой Советского Союза, а он был действительно патриот своего народа, э, участвовал в национальном движении крымских татар за возвращение на свою родину. Что интересно, он же... Э, в соответствии с э, советскими нормами, дважды героем Советского Союза устанавливались бюсты. Это бюст установили в Алубке, где он родился. А самому не было дозволено жить, потому что он крымский татарин. И вот этот э, фильм «Хайтарма», главный герой же там, Амитхан Султан, это тоже способствовало, в общем-то, популяризации его имени э, за символ возвращения на родину. З останніх новин, які надходять з Криму, багато йде інформації про те, що російська влада переслідує кримських татар, які брали участь у відомій акції під кримським парламентом ще в лютому минулого року. А ви б не могли пояснити, от на підставі чого росіяни переслідують цих людей, адже ну на той момент навіть Росія не претендувала на те, що її суверенітет нібито поширюється на Кримський півострів. Тоді ж навіть про це не йшлося. То як російські правоохоронні органи можуть українських громадян за це за те, що вони на своїй території щось робили до них мати якісь претензії? нет. Э, обсуждать действия российских оккупационных властей с точки зрения права... Э, ну, ну, тут, может, не, не, не право, прав, логика не просто. Не и, с... и логики там нет, в том-то и дело. Ну, там сейчас э, арестовывают, идут следствие по двум делам. Это вот э, дело 3 мая прошлого года, когда около трех трех с половиной тысяч крымских татар э, прорвали кордон для того, чтобы встретить меня их обвиняют в том, что они незаконно перешли границу. Хотя с точки зрения украинского законодательства там границы нет. И тоже международного права тоже. Но их обвиняют еще также в том, что они в знак протеста того, что меня не пустили на территорию Крыма, перекрывали трассы. И что якобы при столкновении оказывали физическое сопротивление этим ОМОНовцам. По вот этому делу где-то более 150 человек штрафовали от 10 тысяч до 40 тысяч рублей. Их 40 тысяч это около тысячи долларов. Ну и еще пошли аресты. 6 человек арестовали. Вот что интересно, они вот эти аресты тоже используют в таких вот целях. Скажем, арестовали. Потом э, предлагает одному из своих марионеток из числа крымских татар. Э, он делает заявление, что берет на поруки того, чтобы его освободили до, до суда. Э, Добровин пытается своих вот этих марионеток показать, как вроде бы защитников, благодетелей крымских татар. Хотя все крымские татары отказываются от их услуг, не надо мне говорят, но тем не менее они обращаются, пишут. Э, несколько человек было под арестом, но после встречи... Путина с Эрдоганом 1 декабря прошлого года они были освобождены, но дело в отношении них не закрыто, просто из-под время из следствия, Так что угроза того, что их бросит на долгие годы в тюрьму, пока существует. Второе дело это вот, э, митинг 26 февраля прошлого года. Формулировка тоже интересная. Не, участие... Тут, понимаете, просто у травне Россия уже стверджує, что ну, мы тут, это наше уже. Но в лютому это же на даже не их, было даже за их логикой. Вот, вот они там пишут участие в несанкционированном, незаконном митинге в здании Верховной Рады Автономии. Ну, это на территории Украины. Вот так вот они... Тобто, то есть каких-то логичных нет? Логики нема. никакой нет. За той час уже И вот, скажем, провели на по подсчетам на наш сегодняшний день, ну, не, не, совсем, может быть, полным, но ну, где-то около 120 обысков. В домах, квартирах, в школах, мечетях, в поисках оружия и запрещенной литературы. Ну, с оружием понятно, а вот запрещенная литература никто же не знает, многие не знают, что для них считается запрещенной. У нас же в Украине такого понятия и даже нет. Они составили большой список, где-то по моему около трех тысяч наименований, которые оказывается нельзя читать, а охранение является преступлением. Так что, зайдя в любой дом, особенно в дом человека, который любит читать книги, обязательно может напороться на такую книгу. Но ну, все это делается с таким вот устрашением, показать с унижением человеческого достоинства. Основная задача, по-моему, такая просто навести страх на людей создать условия такие, что человек чтобы покидал свою родину. Спасибо вам, пан Джемилев, за эту розмову. Это было субботнее интервью. У нас в гостях был национальный лидер Кримських татар, народный депутат Украины Мустафа Джемилев. Передачу провел Дмитро Шурхало. На все добре.